Вкусного всем, как просто и быстро законсервировать острый и сладкий перец насек. Венгры знают лучше всех. И не мудрено: перец в венгерской кухни добавляют везде, даже возможно в десерт. Эс пишту или крепкий пишту так называют самый крепкий консервированный острый перец. Пишту, кстати, имя, что-то вроде Степана. А Эдес Анна сладкая Анна это самый не острый то есть так консервируют сладкую папу все это заменит вам свежий перец при приготовлении блюда. Попробуйте это просто. И главное, полностью сохраняется свежий аромат и вкус свежего перца. Основной ингредиент Эроспишта- конечно, острый перец. Красный- 20 штук среднего размера стручку. И сладкий перец тоже красный, пару штук среднего размера. Если по весу соотношение 2 к 3. две части сладкого и три острого. Для начала очистим острый перец, отрежем хвостик и удалим сердцевину. Сразу предупрежу, в остром перце семечки самая острая часть. Если их удалить, пишту будет щадящим, если оставить все, будет самым острым. Поэтому я часть оставлю, а те, что на сердцевине, не использую. И да, обработку перца лучше всего делать в перчатках, иначе подносить руки к лицу будет опасно. Очистим сладкий перец, Помимо хвостика, в нем почти полностью удалим семечки. Остроты они не несут, а вкус и аромат паприки все-таки лучше в остром перце. Он, к слову, наиболее близко к своему природному прародителю. Затем необходимо измельчить перец. Раньше его перетирали, но в современных условиях измельчитель лучше всего справится с этой задачей. Нарежем кусочками и острый и сладкий перец. Измельчать не будем в пюре, буквально пару минут. То есть видны кусочки, небольшие, но при этом мы не измельчили в пасту. И семечки целые. Пока переместим эту партию в емкость. И таким образом измельчим весь перец. Сладкий перец помимо снижения остроты придает сочность РСП и привкус сладкой паприки. После того, как перемололи, добавляем соль. Это третий и последний ингредиент приготовления пищи. Соль берем 20 грамм на 100 грамм суммарной массы перца. В моем случае это около 120 грамм. Если вы думаете, что соли слишком много, то не правы. Эта приправа в основном используется для приготовления горячих блюд. В одной ложке соли не более 5 грамм. Просто солите затем блюдо меньше или вовсе не солите. Тщательно перемешаем и оставим перец впитывать соль от 3 до 8 часов. Периодически перемешиваем. А пока RHP что растворяет соль, приготовим сладкую ан или по-венгерски Эдес ан. Для ее приготовления потребуется только сладкая свежая красная паприка. У нее, как и в предыдущем рецепте, удалим хвостики и семечки. Также измельчим в измельчителе. пару минут для каждой партии. Консистенция пасты должна быть такая же, мелкими кусочками. В перетертый перец я верну семечки с одной сердцевины. Как и в остром перце, они несут концентрат аромата, но совершенно не несут остроты. Это сладкая паприка. А также добавим соль. Соотношение тоже на 100 грамм молотого перца 20 грамм соли. Также вмешаем и дадим время раствориться соли. 3,8 часов. По прошествии времени на растворение соли паста дала сок, но при этом консистенция как раз такая, как требуется. Вот, к примеру, баночка RSP, что венгерского производства. Сравните. Паста в баночке точно такая же, как и у нас и пишту и анну расфасуем в чистые простерилизованные баночки. Они прекрасно хранятся в холодильнике хоть год или в сухом прохладном подвале. Температура хранения не выше 10 градусов и то, чтобы не началась ферментация. Паста и распишту и это самна, популярные приправы, когда трудно найти свежий перец, а необходимо добавить в гуляш или борщ перец острый или сладкий, или и тот и другой. Просто не забудьте, что они соленые и соли при приготовлении потребуется меньше или вообще не потребуется. 6 столовых ложек пасты заменят 1 столовую ложку соли. А способ проще не бывает. Приятного аппетита и на весь год! А мы ждем вас на нашем канале Корчма. Подписывайтесь и будьте здоровы!